будет спирт в крови. Ну, по крайней мере, я в этом дереве спирт пил. Ага. Я в него спирт наливал. Вот знал, что будет такой день. Да. Прям дым идет. Ага. Нормально. И Так. кора тут толстая. Я так скажу. Ага. Дашик! Якик, неси Лешика. И вот это тоже Никитос. Да. А. Меня зовут.